оперативный, раз он стал. Добрый день. Вот это я Дорогие понимаю. судьи. Наконец-то нашли. С праздником вас с наступающим. Да. Так, Рождеством Христовым. веселуха рождена буквально на лету. Ну, Николай Андреевич сказал, говорит, Да. А мысль какая? Передать нашу всем эстафету. Где Степочка? Покажите, покажите. Здесь. ну он уже был у нас тут. Так вот он уже с какими Да, людьми. да. Так, если позволите, мы сядем. Да, конечно. Как вам удобнее? Ой, репетиции, сознаться, мало было, но если что, мы справимся. Игры. Поехали. О! Молодцы. Спасибо! Молодцы, молодцы.